От, от, Бога. Бога. Так. Наши бабы пели, пели, белорусы и украинцы всякие. И вот мы от них. Я знаю, что мне было 7 лет, а мои, вот они знают, соседка, она моей кумой стала. А было две, три песни. Тяжко важко мне на сердце, вы хлопцы кони, и это, еще какая-то песня. Посею огурочки близко над рекой. Ага. Вот все. Три песни у нас в деревне было. Это тридцать девятый год, да. Мы живем в Тупике, кругом нас горы. Деревня очень красивая, хорошая. И нам Бог дает, природа нам прямо посылает голоса наши, песни и мотивы все. Слушаем. У нас же тоже так. Ага. Кто-то спел песенку, мы. А так на таком голосе уже лучше trochę... Я знаю, есть песни, что они по-другому поются. Мы по-своему, а нам так лучше. У нас лучше получается, мы поем. Вот эти вот, что песни пели, там много, что наш деревенский. Мы с Лобановки приехали, мы с села приехали, мама Это, это в Беларуси было Лобановка? Да, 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 да. Тут и Лобановка приехали, и Лобановка и, и назвали звали, и Лобановка. А район вот какой? А не помню. Его а есть, там, какой а какой кто его знает? Мы знаем, что наши родители Минск приехали. И... Да, город Минск. Но да, это... у них это... город Минск так это был. это город Минск. Ну, это они недалеко не жили. Далеко, вот наш детский далеко. пан Тейвиктист все равно недалеко жил от этого. Потому что это вот когда...